Позвольте поприветствовать всех тех, кто откликнулся на предложение Общественной палаты принять участие в нашем пленарном заседании, посвященном одному из очень злободневных, очень важных вопросов, которому палата достаточно много уделяет внимания и понимает, что, наверное, это далеко не последняя еще встреча. Итак, наше пленарное заседание мы сегодня предлагаем начать с минуты молчания. В воскресенье, вы знаете, погибла член Общественной палаты со своим маленьким сыном Раиса Васильевна Шахова. И вот таким составом, когда большинство членов палаты сегодня здесь присутствует, мы очень рады, что с нами другие представители общественных объединений, мы бы хотели почтить ее память минутой молчания. Уважаемые друзья, Общественная палата объявила сбор средств семье Раисы Васильевны Шаховой, но вот здесь стоит вот эта коробочка, в которую мы, кто сколько прочитает нужным, несет свой взнос. Мы будем благодарны, если вы к этой акции нашей присоединитесь. А теперь позвольте, пожалуйста, начать открыть наше пленарное заседание, которое посвящено основной теме, которую НКО и цель достаточно приближенная практически, как говорят, к тем вопросам, которые не единожды на разных площадках обсуждались и волнует сегодня тех, кто хотел бы создать НКО, кто уже работает в НКО и испытывает сложности, кто хотел бы заняться предпринимательством, ну и вообще те, кто сегодня уже достаточно хорошо владеет всеми процессами и мог бы поделиться своими практиками. Мы проводим это пленарное заседание при активном участии Министерства экономического развития. Сегодня с нами хотел быть и министр. К сожалению, график такой, что предвидеть, что будет завтра, у них всегда трудно определить, но работает с нами человек, который заинтересован напрямую в тех вопросах, которые будут появляться здесь, на нашей площадке, Анна Альбертовна Воробьева. Это одна из центральных фигур. Посмотрите, пожалуйста, по вашим памяткам, повесткам, кто этот человек. Ну, думаю, что дружить мы с вами точно с ней будем все. Уважаемые коллеги, я бы хотела, прежде чем дать слово основному модератору нашего пленарного заседания, председателю комиссии по работе с НКО Галине Анисовне Лапшиной, ее ознакомила, хочу вас ознакомить. Вчера, 28 июня, Дмитрий Анатольевич Медведев подписал распоряжение о порядке расчета рейтинга субъектов федерации по итогам поддержки социально ориентированных НКО и предпринимательства. То есть утвержден перечень показателей, таких как темпы роста, количество социально ориентированных НКО, доля работников негосударственных организаций, занятых в социальной сфере, доля средств, выделяемых субъектам федерации на предоставление услуг в социальной сфере, ну и другие. Сопоставление итогов работы регионов позволит выявить лучшие практики в этой сфере. Я, когда эту новость прочла, для себя сделала сразу такой радостный, поставила восклицательный знак. Это хорошо во всех отношениях для нашей республики, потому что на фоне других регионов, на карте регионов, республика, к сожалению, сегодня еще далеко, не только на первом месте, и даже к серединке не приближается. Мы с вами на том пути, где предстоит много еще проделать таких продуктивных шагов. Но делать их надо вместе, и поэтому мы сегодня на этой площадке, на этом пленарном заседании. Девизом хотелось бы мне сделать слова, которые сказал наш участник. Он сказал, споров здесь не будет, будут только конкретные предложения. И поэтому я с удовольствием передаю слово Галине Анисовне Лапшиной. Приступаем к к реализации повестки. Она на ваших словах. Добрый день, уважаемые коллеги. Но этот участник назвал еще одну мысль, которая, наверное, очень подходит каждому из нас, потому что мы не просто пришли сюда, а пришли, наверное, для того, чтобы получить какую-то пользу. Как он сказал, что надеюсь, что каждый из присутствующих сегодня здесь в зале найдет для себя то, что-то нужное и полезное. Поэтому хотелось бы, чтобы у нас сегодня наше мероприятие вот именно и прошло
прошло с пользой для абсолютно для каждого из вас. Общественная палата Республики Коми считает, что содействие социально ориентированным некоммерческим организациям – это одно из важнейших направлений своей деятельности. Абсолютно все мероприятия, какие проходят, неважно, что это рабочие встречи, какие-то выезды, круглые столы, просто общение, они всегда затрагивают одну тему – это организация работы некоммерческих наших объединений организаций. Так, 26 марта 2015 года Общественная палата Республики, это палата 4-го созыва, на своем первом заседании пленарном рассмотрела тему содействия социально ориентированным НКО, одно из направлений деятельности Общественной палаты Республики Коми. Тем самым был дан старт большой кропотливой работе в этом направлении. В рамках 7-го гражданского форума, который прошел уже в сентябре тоже 2015 года, тема его «Общественный контроль, правовые основы и технологии», вопрос также рассматривался на секции НКО как субъекты предпринимательской деятельности, проблемы получения грантовой поддержки. В рамках уже 8-го гражданского форума в сентябре 2016 года тема «Роль общественной палаты и других общественных институтов в развитии Республики Коми». Вопрос НКО рассматривается на секции «Ответственность НКО за социальный активизм в обществе». По итогам всех этих мероприятий в адрес правительства республики, профильных министерств и ведомств, органов местного самоуправления были направлены предложения по совершенствованию поддержки НКО. Проведенный анализ выполнения предложений свидетельствует о том, что несмотря на прошедшую за последний период времени реорганизацию органов власти, что-то удалось сдвинуть с места. В частности, совершенствуется механизм выделения и освоения бюджетных средств, процедура проведения и организации грантовых конкурсов в поддержку социально ориентированных НКО и от государственного учреждения Республики Коми Центр поддержки развития экономики Республики Коми органами местного самоуправления проводится системная работа по стимулированию деятельности общественных организаций. Я думаю, что в своих выступлениях они с нами поделятся. Казалось бы, количество приоритетных направлений увеличилось. Если в 2015 году это было 10 направлений, то в 2015 году их стало уже 14. В то же время, приведу некоторые цифры, над которыми, может быть, стоит даже задуматься. Снизилось количество поддерживаемых проектов по линии министерства. Я попыталась как-то найти какую-то где-нибудь общую картину о том, как у нас обстоят дела вообще по грантовой поддержке через муниципалитеты, через министерство, ведомства. Общей картины я найти не смогла, поэтому привожу вам как анализ те цифры, которые у меня есть. В 2013 году было поддержано 66 проектов, в 2014 64, в 2015 49 и в 2016 26. Ну, это, наверное, не совсем как-то радостно. По направлениям в области профилактики сиротства, поддержки материнства и детства за 4 года поддержано 5 проектов. В области социальной адаптации инвалидов 11 проектов. В области развития межнационального сотрудничества 2 проекта. В области развития информационной, методической и консультативной поддержки НКО всего 3 проекта. В области развития молодежной активности, что-то как-то 22 проекта. И только развитие деятельности в области самоорганизации граждан поддержано 111 проектов. В общем-то, наверное, если проанализировать последние годы, то мы, наверное, можно обратить внимание, что как раз вот этому направлению и государство, и правительство нашей республики уделяли достаточное внимание, и в результате мы с вами имеем вот такой ощутимое продвижение в этом направлении. По миллионов 15,4 миллиона, 14 18,4, 15 14 миллионов, 16 6,8. Но я здесь поняла так, что у нас отсутствовали
средства федерального бюджета. Это только были средства республиканского. Процент воспользовавшихся поддержкой от общего количества социально ориентированных НКО говорит о том, что еще далеко не все НКО даже вообще знают о возможности получения таких грантов, потому что самих НКО значительно больше. Я накануне ознакомилась еще с результатами круглого стола, который состоялся не так давно, это 2 февраля 2017 года, где модератором была Ольга Викторовна Савастьянова. И рассматривался только один вопрос. Это проблемы, мешающие НКО претендовать на государственную поддержку по реализации социально значимых проектов. И я вижу, что здесь есть те, кто присутствовали на этом мероприятии, они присутствуют и здесь. Вот, в том числе на том круглом столе, который проходил в общественной приемной главы республики, участвовала и Галина Викторовна. И Галина Викторовна приводила такие цифры. Говорила о причинах, которые мешают развитию НКО. Так вот, я хочу просто их напомнить. 26%, цифры она приводила, исходя из анализа. 26% опрошенных считают, что со стороны власти и бизнеса наблюдается недооценка потенциала НКО. 22% заявили, что работать им мешают административные барьеры. 18% согласились с собственной недостаточной профессиональной подготовки в правовых вопросах. 12% заявили о присутствии недоверия граждан к самой деятельности НКО. И выступления руководителей общественных организаций подтвердили выводы, сделанные Галиной Викторовной. В частности, о трудностях пробиться на уровень оказания услуг широким слоям населения говорил Леонид Зильберг. О недостаточной открытости проводимых конкурсом Центром поддержки развития экономики Республики Коми говорил Михаил Дронов. О трудностях и сложностях при отчетностях за гранты говорила Маргарита Колпащикова. И по итогам круглого стола было записано, что необходимо разработать и обсудить план мероприятий по организации доступа социально ориентированных НКО к бюджетным средствам. Но я думаю, что это у нас было в феврале 2017 года. Может быть, здесь докладчики сегодня что-то скажут о том, что удалось сделать в этом направлении. Что же делает сама общественная палата? Накануне формирования плана 5-го состава в октябре и в январе 2017 года прошли рабочие встречи представителей НКО с членами палаты, в которых приняли участие более 100 общественных организаций. На встречах состоялся конструктивный разговор о взаимодействии палаты и некоммерческих организаций по формированию гражданского общества. Как результат, большинство из них стали экспертами общественной палаты и принимают активное участие в проведении мероприятий на площадке палаты. Работает сформированная по предложениям общественникам комиссия по работе с общественными советами органов исполнительной власти, местного самоуправления, НКО и ОНК. Но до последнего времени у нас были разные направления деятельности в общественной палате, разные комиссии, а вот такая комиссия, она появилась впервые. И в планах на ближайшее время это проведение мониторинга на тему НКО, есть ли польза обществу, а также акция «Портрет общественника», чем он отличается от простого гражданина. И очень большое мероприятие – это проведение первого форума общественных советов и некоммерческих организаций. Во время ставших уже традиционными днями Общественной палаты Республики Коми в муниципальных образованиях, а члены палаты побывали на сегодняшний день уже практически во всех муниципалитетах, тема НКО является приоритетной в разговоре с общественностью и представителями органов власти. Учитывая актуальность и важность плана передачи социального обслуживания на дому в негосударственный сектор, в апреле 2017 года на площадке палаты прошло общественное обсуждение проблемы с участием всех заинтересованных структур. Пока результата нет, так как вопрос сложный, неоднозначный, а значит палата вернется к нему еще не один раз, поставив его на долгосрочный контроль. С
Цель сегодняшнего пленарного заседания – еще раз заострить внимание на одну из важнейших и актуальных проблемах – грантовой поддержки некоммерческих организаций. Поэтому рабочая группа предложила следующий формат работы. Первую половину пленарного заседания мы обсуждаем проблемы грантовой поддержки. План у вас имеется на руках. А во второй части слово предоставим профессионалам, представителям государственного учреждения Республики Коми, Центру поддержки развития экономики. И хотелось бы услышать о возможностях получения поддержки, об особенностях написания проектов, критериях оценки заявок, типичных ошибках, которые допускаются некоммерческими организациями, претендующими на получение грантами. Поэтому тоже предлагаю и рассчитываю на конструктивный разговор. Уважаемые коллеги, ну вот это коротко тот ориентир, на который мы сегодня вас тоже призываем присоединиться вот к такому формату работы. Поскольку мы немножко тут переставили уже по участникам, по порядку участия в нашем пленарном заседании фигуры, я бы все-таки хотела сейчас логично дать слово хотя бы для представления министерства, для приветствия Анне Альбертовне Воробьевой, поскольку у нее есть одна пленарного заседания. Позвольте поприветствовать от имени Министерства экономики. Мы рады представить нашу площадку. И вкратце я расскажу, что мы, конечно же, открыты к диалогу. Сегодня мы расскажем те необходимые основания, при которых мы выдаем субсидию из республиканского бюджета. Вам в раздаточном материале были даны на помощь, чтобы вы, так скажем, могли дома спокойно ознакомиться с ссылками на интернет-ресурсы, на наш сайт Республики Коми, Эркоми, где четко указана нормативная документация, которую вы можете спокойно ознакомиться, посмотреть. Ну и в любом случае мы всегда готовы к открытому диалогу. Хотелось бы отметить, что вот Галина Анисимовна озвучила, что были в феврале месяце сделаны предложения, и по вашим предложениям мы внесли изменения. Теперь реестр поступающих заявок будет публиковаться ежедневно. То есть мы тоже готовы к диалогу, критике, поэтому я всем желаю хорошей работы. Надеюсь, мы найдем общий знак внимания. Спасибо большое. Ну и сегодня очень радует, что Госсовет на площадке Общественной палаты и вообще на любых мероприятиях такого серьезного форума работает вместе с нами. И поэтому, Нина Александровна, вам слово. Да, уважаемые коллеги, я безусловно приветствую всех участников этого пленарного заседания. Очень рада, что на очередном этапе работы Общественной палаты эта проблема поднимается, обсуждается. Я тоже была участником целого ряда, ну и последние годы, собственно, моей жизни в разных качествах, и на площадке Академии государственной службы, и Министерства образования, и теперь уже в депутатском корпусе Государственного совета. Эту проблему не обойти, что называется. Я всегда была в гуще событий, знаю изнутри проблемы. И мне представляется, что здесь у нас две, так скажем, наверное, две стороны этого вопроса или медали. Первая – это, собственно, активность, да, общества и активность со стороны некоммерческих организаций. Мы обсуждали в феврале на площадке общественной приемной в рамках круглого стола, сколько у нас некоммерческих организаций зарегистрировано, сколько реально являются активную деятельность осуществляют, сколько, так скажем, заявляются на гранты Министерства экономического развития региональные и сколько выходят на федеральный уровень, заявляют проекты и гранты. Это вообще отдельно, наверное, и такой статистики общей, наверное, сложно привести, это надо отдельно отслеживать. Это тоже уровень активности нашей по рейтингу. Если мы не на самой лучшей, может быть, позиции, это тоже степень активности. Я считаю, что у нас достаточно развитое гражданское общество с точки зрения наличия некоммерческих организаций, деятельности некоммерческих организаций. И, собственно, практика грантового предоставления или поддержки государственной по деятельности некоммерческих организаций через гранты и проекты,
она у нас тоже достаточно развита. Другой вопрос — объем финансирования, да, и, собственно, создание условий для более там эффективного или активного, опять же, участия некоммерческих организаций в этой грантовой деятельности. Это там такая достаточно сторона, там, скажем, проблемная, и здесь Министерством экономического развития, конечно, нужно искать такие общие подходы, чтобы делать более комфортными эти условия для некоммерческих организаций. Я хочу сказать, что еще одно мероприятие было на площадке Государственного совета в конце марта, по-моему, да, Галина Викторовна участвовала, Елена Рафаиловна участвовала в этом мероприятии. Оно было с участием Олега Александровича, там был. Это было мероприятие заседания Совета молодых законодателей при Совете Федерации. И там тоже поднимались вопросы, и в рекомендациях именно о деятельности некоммерческих организаций в социальной сфере, предоставления социальных услуг. Это касается так называемого понятия социальное предпринимательство, да, о чем мы тоже достаточно долго говорим. И в качестве рекомендаций тоже совершенно там справедливо было сказано, что отсутствие федерального финансирования. Да, там есть на федеральном уровне механизм, когда напрямую заявляются на так называемые президентские гранты из региона некоммерческие организации, но раньше существовала поддержка, федеральная поддержка напрямую в регионы, да, через Министерство экономического развития выделялось дополнительное финансирование собственно, на проведение конкурса в регионах, софинансирование. Вот, поэтому в качестве рекомендаций, вот с Дмитрием Александровичем Шатохиным мы всегда на связи, мы рекомендовали, во-первых, законодательно значит, то, что касается социальных услуг и участия НКО в реализации социальных услуг, все-таки как-то нам, законодателям на федеральном уровне, разобраться с этим вопросом более конструктивно, да, и значит, правовым образом это более цивилизованно отразить в законодательных актах. Может быть, это где предпринимателя, а где здесь некоммерческие организации, может вывести там в терминологию негосударственный сектор, да, который объединяет и предпринимателей, и некоммерческие организации. И, конечно же, возобновить помощь, софинансирование федеральное для регионов, потому что, безусловно, очевидно, что это очень способствует развитию такой активности гражданской в регионах, на территориях. Дмитрий Александрович сказал, что такое продвижение как бы этих рекомендаций со стороны Совета Федерации, там, поддержанное Валентиной Ивановной Матвиенко, оно было реализовано. Вот, будем надеяться, что значит, вот, условия для развития НКО в регионах, они будут, так скажем, улучшены и поддержаны. Ну, а мы здесь будем прилагать свои усилия. Отдельно, например, у меня вот комитет по законодательству местного самоуправления, отдельная тема ТОСов, очень немаловажная, потому что вот эти самые 100 проектов, поддержанных развития самоорганизации граждан, это как раз территориальное общественное самоуправление. И как показывает практика, вот там Георгиевна из года здесь, там с первых дней, можно сказать, да, взаимодействуем, один из руководителей ТОСа, член общественной палаты. Эта тема очень хорошая, очень позитивная для территории и для населения. И мы всячески будем поддерживать. К сожалению, тоже такое у нас в этом году отсутствует финансирование деятельности ТОСа. Ну вот, Дмитрий Владимирович, да, нам надо в этом направлении поработать. Мы со стороны Госсовета будем эту тему продвигать. Спасибо. Ну, уважаемые коллеги, давайте мы сразу по
повестки дадим слово тем, кто сегодня готов с информацией выступить, поделиться с нами и о работе муниципальных образований в сфере грантовой поддержки НКО. Елена Витальевна Семейкина, заместитель руководителя администрации города Сыктывкара. Как вам удобно? Я думаю, что все-таки, наверное, лучше здесь, поскольку там трудно видеть. А Владимир Николаевич Муравьев всегда готов. Это Сыктывдинский район, Сыктывкар и Сыктывдин. Вот если можно, только туда чуть-чуть. Только немножко нельзя. А мы сюда куда-то Что рядом с Нет, там слайдер. Сюда поставьте. Вот здесь сбоку, вот сюда, не надо. Удобно? Неудобно, потому что вас, нам удобно очень. Добрый день, уважаемые друзья. Значит, я постараюсь поговорить погромче, потому что я понимаю, что не слышно, и когда сидеть не слышишь, очень тяжело, непонятно, что тут делать. Поэтому вы меня все услышите. Администрация муниципального образования городского округа Сыктывкар успешно взаимодействует с социально ориентированными некоммерческими организациями по важнейшим общественно значимым и социально-культурным вопросам. В целях активизации и поддержки деятельности некоммерческих организаций, направленных на решение вопросов местного значения, развитие гражданской активности населения по решению социальных значимых проблем муниципального образования городского округа Сыктывкар с 2013 года проводит конкурс социально значимых проектов для некоммерческих организаций на предоставление грантов в форме субсидий на поддержку общественных инициатив. Ежегодно постановлением администрации города утверждается положение проведения конкурса, в котором определяются приоритетные направления, условия участия, сроки проведения конкурса, критерии оценки проектов, состав городской конкурсной комиссии, форма заявки на участие в конкурсном отборе социально значимых проектов некоммерческих организаций. Если вас заинтересует поподробнее, я прям потом поэтапно могу рассказать, как проходит у нас 7 этапов, и как они проходят, и сколько длится каждый этап. Но сейчас я немножко расскажу о том, что за период с 2013 по 2016 годы администрацией было поддержано 89 проектов, социально значимых проектов из 154 поданных проектов. И выделена субсидия на сумму 4 миллиона 919 рублей, 980 тысяч 919 рублей из муниципального бюджета. Это можно посмотреть на диаграмме, очень все хорошо показано. Из них в 2016 году подано 53 заявки. Грантовую поддержку получили 33 проекта. Из них больше всего проектов было направлено на развитие патриотического воспитания, таких проектов было 9. 6 проектов направлены на организацию культурно-досуговых мероприятий, по 4 проекта направлены на укрепление гражданского единства и гармонизацию межнациональных отношений, благоустройство территории, организацию и проведение спортивных мероприятий. По 3 проекта на социальную реабилитацию инвалидов и ветеранов, на пропаганду здорового образа жизни. Тоже посмотрите по диаграмме. На конкурс поступают проекты, направленные как на краткосрочную, так и на долгосрочную реализацию. В случае долгосрочных проектов грантовая поддержка администрации предоставляется только на конкретную задачу. Например, в 2016 году участие в конкурсе приняла Сыктывкарская городская организация Комреспубликанское Всероссийское общество инвалидов с проектом «Социально-патриотическая акция, посвященная ветеранам Великой Отечественной войны», которая получила грант в форме субсидий в размере 42 тысяч рублей. Эта акция реализуется на территории города в рамках проекта «Фото на память», учредителями которой является Центр по предоставлению государственных услуг в сфере социальной защиты населения. Проект «Фото на память» уже стартовал и приняли участие более 40 ветеранов. На сегодняшний день, это начало, на сегодняшний день уже более 60. Постоянно действующая мини-выставка портретных снимков ветеранов войны и тружеников тыла, вдов, сделанные умелыми руками фотографов города Сыктывкара на добровольной основе, размещалась вначале на базе центра. Далее была проведена экспозиция в центре, в музее, которая была выделена бесплатно. И Национальный музей, который на безвозмездной основе предоставил зал для размещения экспозиции выставки. Данный проект продолжает развиваться и реализовываться на территории города. На долгосрочную перспективу накопленный фотоархив выставки и экспозиционное оборудование можно будет использовать для демонстрации на отдельных общественных городских мероприятиях, в том числе приуроченных к столетию Республики Коми. Организациям
продолжилась. В первом полугодии в администрацию было подано 22 заявки на участие в отбор социально значимых проектов. Из них грант в форме субсидий получили 13 проектов. Направления, по которым были поддержаны в первом полугодии, вы можете посмотреть по диаграмме. Это развитие межнационального сотрудничества, один проект, развитие гражданской активности населения, использование и популяризация объектов культурного наследия и их территорий, развитие гражданско-патриотического воспитания населения, 2 проекта, социальная адаптация инвалидов, в том числе детей инвалидов и их семей, 2 проекта, развитие краеведческой и экологической деятельности, 2 проекта и 4 проекта организации и проведения спортивных мероприятий. На сегодняшний день из 13 социально значимых проектов, поддержанных администрацией, уже 8 реализованы. Например, Сыктывкарская городская общественная организация ветеранов войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов 8 июня текущего года презентовала издание книги «Славен в памяти Сыктывкар». На данный проект организация получила от администрации грант в форме субсидий в размере 60 тысяч рублей. Значит, вы видите, значит, что был проведен макет. Значит, в книге «Славен в памяти Сыктывкар» собрана информация об истории 7 мемориалов, 33 памятников, 16 памятных знаков, 124 мемориальных досок и более чем 55 улиц Сыктывкара. Это издание привлечет внимание тех, кто чтит историческую память, ценности культурного и духовного наследия. В ней можно узнать, почему улица города Сыктывкара носит имя того или иного человека, в честь какого события установлен памятник. Благодаря книге читатели смогут совершить путешествие по городу, узнать много интересного и нового. Издание станет хорошим методическим материалом по патриотическому воспитанию молодежи нашего города. Но как же мы такой проект могли не поддержать? Администрация и далее планирует осуществлять поддержку общественных инициатив, направленных на решение социально значимых вопросов местного значения. Подробную информацию о проведении конкурса можно, значит, посмотреть на официальном сайте администрации Сыктывкар. Значит, организатором конкурса по грантам является Управление по связям с общественностью и социальной работы администрации города. И если я по времени не укладываюсь, или вам рассказать по этапам, какие этапы, куда, что и как. Либо, значит... это не надо. Я так полагаю, что, коллеги, наверное, согласимся. Информацию, которую сегодня Елена Витальевна нам преподнесла, это та бесценная информация, которая еще и указывает, к кому можно обратиться, где можно получить подробную информацию, где вот и еще консультацию. На сайте все это есть. Поэтому это только есть. единственное тогда добавлю в конце своего небольшого выступления, что во втором полугодии 2017 года тоже будет проходить конкурс на социально значимые проекты, поэтому все желающие могут обратиться подать заявки. С 18 июля будут приниматься заявки по 28 июля. Это те гранты, которые вы будете, проекты, которые будут реализованы во втором полугодии 2017 года. Всю подробную информацию, я уже сказала, можно посмотреть на сайте администрации, но если вы хотите пообщаться со специалистом, который даст вам более подробную информацию, вы можете получить по телефону 294 149. Кто возьмет трубку, тот полностью владеет всей информацией. Но мы всегда открыты, и даже вот очень приятно видеть людей, многих здесь людей, которые, значит, которые получили от Сыктывкара поддержку, которые работают, и самое главное, они неравнодушные и очень интересные проекты. На каждом, тот, кто получил проект, поддержку Сыктывкара, мы практически со всеми общаемся и, естественно, присутствуем на презентациях, либо совместно дальше где-то даже корректируем, работаем по... Да, то есть у нас идет взаимосвязь и отдача. У нас нет такого, чтобы Сыктывкар дал деньги и варите соус на высоко. Нет, мы живем вместе, реализуем и, надеюсь, будет дальше так же. Спасибо огромное. Ваши вопросы, если есть вопрос, такой вот на блиц-вопрос, блиц-ответ. Елена Витальевна, а вот по степени активности, опять же, в сравнении с годами? С годами, ну, специально приводили пример, специально я начала с 2013 года, да. То есть я хочу сказать, что в 2013 году даже денег было больше, но было меньше участников и желающих. И вот мы, то, что, во-первых, сайт, да, и постоянно мы говорим, работайте, мы поддержим.
И, видимо, взаимосвязь с некоммерческими организациями стала у нас лучше. Ну, то есть работа идет, и, во-первых, больше стали некоммерческие организации знать, что, куда обратиться. И даже теперь проходит, они так делают, пытаются на федеральный уровень поучаствовать, не получилось. На республиканском не получилось, идут в город. Ну тут 30 тысяч, ну получат своих. Да, 30 тысяч, это вроде как будто бы немного, но это поддержка, и она нужна всем. У кого-то и 30 тысяч нету. И тогда вопрос. А вообще реестр НКО, ну, каких ваших там этих организаций, он на сайте есть? Значит, самое главное условие, это, поэтому я хотела сказать, значит, все некоммерческие организации, которые у нас участвуют в конкурсах, должны быть зарегистрированы в Минюсте. Это все правильно. А свой сайт, вот именно ваш, Есть у нас. тот же Реестр Есть городских у нас, с которыми мы работаем. Сколько их вообще? Ну, их много, по-моему, более 80. Из общего количества сколько участвует? Ну, каждый раз по-разному, я уже сказала, что вот всего получилось 86, вообще получилось. Да, то есть и практически нет, а постоянно несколько организаций. Постоянно, на постоянной основе, и то поэтому мы стали ограничивать, что в год, значит, в конкурсе, например, в первом полугодии может участвовать только одна организация, да, то есть если раньше было несколько проектов, некоммерческая организация могла выставить и какую-то поддержку, да, вот, то сейчас они выбирают, например, сами проводят свои организации, может быть, я знаю такую организацию, которая делает, все члены пишут свои проекты, гранты, да, и они, значит, работают. И потом выдвигают, то есть решают, какой самый значимый и необходим для этой организации проект, и выдвигают этот проект на вот сюда, к нам на конкурс. И работали. А когда будет второй этап конкурса городского срока? Вот я сказала, с 18 июля ждем подачи заявок по 28 июля вот, на второе полугодие 2017 года. Спасибо. Приходите, спасибо большое. Все слышали, да? Владимир Николаевич. Столе. У меня таких денег нет, поэтому вряд ли я так сильно впечатлен. У вас и общественных организаций не так много. Поэтому По сравнению с я уже выступал вот вчера как раз значит, у нас был круглый стол, и вот как раз презентация с круглого стола немножко, может быть, ну, но в принципе, действительно, вот я сейчас являюсь директором музея истории и культуры Северодвинского района, и музей стал, можно сказать, офисом общественных организаций, потому что на базе музея как раз заседает общественный совет Северодвинского района, заседает Северодвинское представительство Моткоми Войтер, заседает Центр национальных культур, то есть, ну, фактически можно сказать, вот такой общественный центр, можно сказать. И буквально вот 18 мая, в следующий слайд, если можно, войдет, наверное, в историю Северодвинского района, потому что музею дали имя живого человека. Это Эмилия Алексеевна Налимова, известной общественницы, автора многих проектов. Вот она фактически, можно сказать, вот Коми Войтер, северодвинское представительство, невозможно представить без этой женщины. Прекрасной женщины, ей 80 лет. И вот я здесь обращаюсь к Нине Александровне Нестеровой. Нина Александровна, мы приняли это решение на уровне муниципалитета. Я думаю, что такое решение возможно принять и на уровне госсовета, то есть, потому что уже ко мне обращаются из других муниципалитетов. Есть тоже такие известные люди, которые... Ведь, мне кажется, намного приятнее получить живыми это при жизни, а не после смерти, как у нас это принимается решение. Поэтому я думаю, что исключение для таких уважаемых людей, таких почетных граждан, это на следующий слайд можно прокрутить. Вот эта женщина, почетный гражданин села Выргород и Северодвинского района, заслуженный деятель республики, культуры Республики Коми. Она много лет возглавляла отдел культуры и фактически вот внесла огромный вклад в развитие культуры Северодвинского района. Спасибо. Следующий.
самых известных проектов, автор как раз Эмилия Алексеевна Налимова, Сыктывдинская Радуж, Сыктывдинская родня. Этот проект реализуется с 2003 года, 14 лет реализуется во всех сельских поселениях Сыктывдинского района. 13 сельских поселений, во всех 13 поселениях он реализован. Значит, ну вот здесь этот грант мы выиграли, это президентский грант Общества знаний России, и по итогам гранта мы выпустили книгу «Под сенью древа родового», как раз как бы подвели небольшой такой итог. Получается, 14 лет собирались представители 24 известных фамилий Сыктывдинского района. Следующий проект — это Полана Уж. Этот тоже выиграл президентский грант. Значит, в рамках этого гранта мы все, наверное, знаете, этот сквер Жакова, Пресвята Фаларевича Жакова, который сейчас воздвигнут возле музея нашего. И вот здесь я хочу поблагодарить Ассоциацию детских общественных объединений. Здесь как раз присутствует Василий Михайлович Андреев. Через эту организацию мы пропустили этот грант. Следующий. Вот в рамках уже гранта, можете рассказать дальше, состоялись такие известные конкурсы, уже, может быть, слышали, республиканский фестиваль конкурс, КЫФ. Следующий. Вот здесь могу Елене Витальевне сказать спасибо, что мы сотрудничаем с администрацией муниципального образования городского округа Сыктывкар, потому что мы принимаем участие ежегодно, уже в течение, я не помню, уже 10 или 11 даже. Сколько лет проводится любимый учитель глазами детей? Вот, я помню, как мы с вами сотрудничали от начала этого конкурса. И мы принимаем ежегодно в этом участие. Следующий Бормэп, тоже листайте, следующий. Бормэп, тоже 5-й уже республиканский конкурс. Следующий листайте. Активное поколение. В этом конкурсе тоже мы принимали участие, и благодаря этому проекту мы приобрели новые витрины, новые кубы выставочные для музея, брошюровочную машину, ламинатор, то есть дальше. Это инициатива. Тоже вот благодаря этому конкурсу вот появились эти все. Ну и, конечно, на уровне района, вот дошел до района, здесь, конечно, естественно, спасибо. Благодаря вот уже теперь муниципальной поддержке вот эти все проекты были реализованы. Ну и может быть просто кратко еще следующий слайд. Тоже активист, наша активист, это Елена Сакирка. Если вы помните, в прошлом году она пошла в финал конкурса знаменитого такого «Я гражданин» Общественной палаты Российской Федерации. Моя ученица. Гордость. Так, следующий проект «Кагорские легенды». Здесь я хочу поблагодарить Владимира Харитоновича. Он тоже принимал участие в реализации этого проекта, поэтому спасибо. Так. И наша известная еще активистка Коми Войтер, Светлана Андреевна Тюрнина, активист, она благодаря этой женщине фактически реализован этот проект. Я здесь хотел бы добавить еще, у нас еще одна активистка Коми Войтер, она здесь сидит рядом с нами, Ольга Модестовна Беляева, приветствую вас. Парное молоко, которое тоже ее проект. И, пожалуй, напоследок, Нюбчим, здесь я хочу поблагодарить Константина Бадокина, который тоже внес вклад в то, что наконец-то возможно, ну невозможно, уж точно, Дом музея Чисталева уже будет существовать. То есть, да, войдет в число вот 3 моих музеев. Пожалуй, все. Спасибо огромное. Какие вопросы? Я рассказал о деятельности вот наших активных общественников на уровне нашего муниципалитета, в каких конкурсах они выигрывали, где побеждали, кто выигрывал. Спасибо. Биджавич, Прилузский район, являюсь председателем территориально-общественного самоуправления ЛУЗа.
так интересно вот мне стало. Я председатель ТОСа, а буду говорить о грантовой поддержке на федеральном уровне, да? Так мне самой стало интересно. Мы образовались в 2014 году, реализовали успешно 2 проекта при поддержке Министерства экономического развития. Нам очень понравилось с вами работать. Все, знаете, так вот налажено. Получали грамотные советы, ассоциация ТОС нам помогала. Вдохновились мы, проявили свою гражданскую инициативу, поверили в себя. И все это очень здорово. А вот в апреле месяце мне предложили съездить на семинар. Я была на семинаре в Москве. Семинар как раз был в Общественной палате Российской Федерации. И это был семинар-практикум. Его вел, даже можно, вел, наверное, неправильно сказать, а об основных изменениях в конкурсе президентских грантов рассказал генеральный директор. Скажите, пожалуйста, какую папку надо открыть, чтобы... Это моя, да? Ой, куда вы залезли? Ну-ка, возвращайтесь обратно. Зал вмещал, как сказали, человек 600, но настолько был велик интерес, что все желающие не смогли туда вместиться. Была организована прямая онлайн-трансляция вот, с общественным, хорошая картинка, да, с общественными палатами, потом с теми, кто остался в фойе. 2 часа шел семинар, и он прошел, как, знаете, минут 10. Полчаса еще задавали вопросы и были получены ответы. Самое интересное, что вот смотрите, первый конкурс на то время, он уже как бы шел. Сейчас остался 2-й конкурс. Были очень много изменений внесены, и даже, это не мое слово, как бы была представлена новая система распределения. Настолько он был изменен. Вот. Все сделано для людей. Серьезные вещи рассказывали простым языком. Значит, вот посмотрите, осталось, значит, 2-й конкурс. В нем можно поучаствовать. Сразу скажу, я не буду участвовать, потому что это надо созреть, это надо подготовиться. Очень высокие требования, очень высокие требования. Вот. Начало реализации проекта 1 сентября, и заканчиваются они, значит, 30-го, 11 это ноябрь, да, 2018 год. Срок хороший. Вот, заявки можно подавать с 29 сентября, да, начало приема заявок, а уже 24-го объявление победителей. Это, значит, 2-я страница. Дайте, пожалуйста, 6-ю страницу. Я не буду 6-ю, это не 6-я. Там вверху написано страницы, да. Я не буду умничать, не буду рассказывать, потому что на сайте Общественной палаты нашей Республики Коми будет видео этого семинара. Также там будет ссылка на презентацию. Пожалуйста, послушайте и посмотрите. Оно того стоит. Значит, посмотрите, какие тут суммы. Я вот ТОС, да, я подхожу на небольшую территорию, до 500 рублей, тысяч, да. Вот, региональные проекты свыше 500 тысяч и свыше 3 миллионов, свыше, значит, проекты, реализуемые на территории всей страны, свыше 3 миллионов, да. Хорошие суммы, есть смысл поработать и попробовать себя в этих проектах. Знаете, я пока все это слушала, дошли до вопросов, вдруг я поняла, что я чувствую себя маленьким Тосиком, Тосиком-носиком. Вот. Мне казалось раньше ТОС, Луза, так звучит, да? Вот. И я поняла, что я маленькая. А раз поняла, значит, что-то в моем сознании изменилось. И я вышла оттуда уже другим человеком. Поэтому я вас всех призываю, и себя тоже вдохновляю, давайте участвовать на федеральном уровне
конкурса. Это будет хорошая для нас практика. Ну и вот, понимаете, созрело, понимаю, не будем тянуть деньги с республики. Что вам еще сказать? Общественники такой народ. Мы ставим цели, идем к ним. Я хочу сказать, чтобы вы не забывали про свои семьи, про своих близких, потому что это люди, которые вас будут поддерживать. Спасибо. Суммы свыше 500 до 3 миллионов 53,6%. И свыше 3 миллионов 31,2%. То есть очень много смелых людей, понятно, это поданы заявки. Кто-то из них выиграет, кто-то нет. Но я сегодня не выиграл, но я прошел такую школу обучающую, что я все равно добьюсь. Надо только этого желать. Вот Алла Георгиевна из таких людей. Это она так скромничает, но она точно попробует. Попробуем, конечно. Анна Георгиевна, до 3 Да. миллионов и больше 3 на Дом культуры. Понимаете, я не подхожу по территории, маленькая территория. Есть особенно. Честно говоря, вот есть председатель, можно немножко, а председатель ТОСа вообще есть здесь, присутствует? Лик. Председатель ТОСа, да? Вот я подумываю, знаете о чем? Что все-таки НКО, да, больше возможностей. Там можно подавать заявки, вы сами видели, на какую сумму. Вот поэтому я думаю, что из председателей ТОСов вырастут хороший представитель НКО. Спасибо. Ну, уважаемые коллеги, вот теперь, как бы сам Бог велел, дать слово Анне Альбертовне. Пожалуйста.